Добрый день, дорогие выживальщики и те, кто любит отдыхать на природе. Периодически у вас, конечно, возникает потребность в разведении костра. Это необходимо бывает как для приготовления пищи, или просто согреть что-нибудь, или же для того, чтобы согреться в холодное время суток. Ну, чаще это, конечно, ночью, или вечером, или ранним утром. В интернете существует множество видеоуроков, в которых рассказывается о том, как нужно разводить костер. Я не буду повторяться, множество есть видеоуроков, потому я повторяться не буду, а хочу затронуть лишь следующую тему. Как мне кажется, ну, по крайней мере, я в интернете не встречал такого видеоурока, в котором рассказывалось бы о том, как нужно развести костер в условиях сильного ветра. Буквально вот настолько сильного, что даже спичку зажечь бывает невозможно. Перед тем, как перейти к основной теме, я хочу всего лишь напомнить несколько моментов. Посмотрев различные видеоуроки, вы, конечно, сможете проследить такую как бы нить. Такая нить проходит через все эти видеоуроки о том, что неважно, чем вы получаете огонь, но главное, что первоисточник, как бы вот, ну, допустим, спичкой, да, вот вы получаете спичку зажгли и ветра нет. Что вы зажигаете спичкой? В любом случае, тот материал, какой-то природный материал, который вы зажигаете, или, может, неприродный, допустим, это вата там или еще что-то, в любом случае она должна быть сухой. То есть, ну, допустим, самый такой для городских людей как бы доступный материал, относительно сухой и легко воспламеняющийся, это, конечно, бумага. Первое, что приходит на ум, это бумага. Вот, нарезанные предварительно, значит, для разведения костра. Значит, газета. Вот, для того, чтобы подложить под ветки. Или же можно использовать сухой спирт. Вот, вариантов много. Также существует еще вариант, кстати, очень рекомендую, но его нужно готовить. В отличие от газеты и сухого спирта, который вы можете приобрести в магазине, в хозяйственном каком-нибудь, и все, то вот это нужно готовить. Что это такое? Это обычные ватные диски, пропитанные парафином. Горит очень, ну, по сравнению с сухим спиртом или уж тем более с бумагой, ватный диск, пропитанный парафином, горит очень долго, и в отличие от сухого спирта дает более такое жаркое и большое пламя, которое способно высушить даже влажные ветки. И то есть этот вариант вы можете использовать в тех случаях, когда под рукой у вас нет
сухого, горючего какого-то вот материала. Ну, в данном случае там, ветки. Сейчас мне повезло, погода стоит солнечная, сухие ветки я нашел довольно легко. Но когда идут дожди, много дней, и там или весна, или осень, дождливые значит, дни, это все бывает сырым настолько, что даже с сухим спиртом получить костер, ну, бывает довольно проблематично. Я уже не говорю с помощью просто бумаги. Итак, что же я вам хочу сегодня такое рассказать, чего нет, ну, по крайней мере, я не видел в интернете. Как же все-таки развести костер в условиях сильного ветра? Вот попробуйте развести костер. Ну, первое, что приходит на ум, конечно, вот нам нужно зажечь, ну, допустим, бумагу, да, которая лежит под самыми тонкими ветками. Вот, это самая обычная спичка, которая при сильном ветре сразу тухнет. Даже невозможно вот невозможно бумагу зажечь, спичка уже потухшая. Другой вариант из того, что приходит на ум вот сразу, да, это обычная зажигалка. То же самое, сильный ветер и все. Огонь даже и не появляется. Другой вариант. Вот у меня такое немного необычное у меня огниво. При сильном ветре вариант с огнивом, ну, рассматривать, я думаю, вообще не серьезно. По понятным причинам. Есть, значит, множество видеоуроков на тему, как получить огонь с помощью огнива. Оно немного конструктивно, немного другое, но принцип такой же. Но эти все видеоуроки снимаются, ну, примерно вот в таких условиях. То есть штиль, ну, почти. Небольшой ветер, но он не помешает. Почти полный штиль, ничего не мешает, погода ясная, дождя нет, ветра нет. Все, вот идеальные условия. Да, с помощью огнива тоже можно получить огонь. Есть также видеоуроки, в которых рассказывается о том, как получить огонь, то есть вот первоисточник, как получить с помощью или линзы обычной оптической, там двухкратной, трехкратной, или даже с помощью обычной ложки, то есть вот фокусируя солнечный свет на труд такой, ну, заранее тоже, конечно, подготовленный. Ложкой фокусируется, значит, пучок солнечных лучей фокусируется на каком-то вот труте, допустим, это там будет пух, если у вас нету ваты с собой, это может быть пух, это может быть распушенный рогоз и так далее, и так далее. Ну, если вата есть, значит, можете использовать вату. Вот. Ничего нового, в принципе, я вам сегодня не покажу. Просто хочу обратить ваше внимание на то, что в условиях сильного ветра вот все эти источники огня, спичка обычная, зажигалка обычная, тем более
Они, тем более, значит, там линза или там ложка, в условиях сильного ветра, они вам не помогут развести костер. Так как же быть? Я велосипед не изобрел, я ничего нового не придумал, однако хочу вам, ну, кто знал, хочу напомнить, а кто-то, может, и не знал о том, что существует вот такая замечательная вещь. Придумали ее давно, эта вещь не новая, но почему-то ни в одном из видеоуроков на тему разведения костра я об этом не слышал, не видел, и потому решил записать свое отдельное видео. Эта вещь называется охотничьи спички. Это особые специальные спички, которые не только не то, что при сильном ветре не тушатся, а даже горят под водой. Лично я сам пробовал, можете не сомневаться. Вот, зажигаем, ну, сперва загорается вот эта вот коричневая часть, огонь переходит на вот это, на оранжевую часть, и как только уже, значит, огонь уже становится относительно сильным, спокойно можете окунать спичку в воду. Спичка продолжает гореть даже под водой. Не то, что под дождем, да, а вот именно вот там в стакан воду налейте и попробуйте. Окунаете в воду, эта спичка горит. Также никакой ветер ее потушить не в состоянии. Потому охотничьей спичкой вы можете поджечь будь то бумага, будь то сухой спирт, или заранее, что я вам уже показал, заранее подготовленный ватный диск, пропитанный парафином. Все, дальше уже дело техники. Как угодно, что угодно, вы уже сможете поджечь и бумагу, и сухой спирт, и ватный диск, пропитанный парафином. Вот и все, на что я хотел обратить ваше внимание в сегодняшнем видео. Буду рад, если кому-то это пошло на пользу. Всего хорошего, до свидания.